Ты что-то хотел? На, чай. Джияо, хоть бы познакомил нас. Хорошо. Моя девушка. Признался, наконец. Девушка! Такая симпатичная. Наконец-то! В другое вы бы и не поверили. Ой, да поверили. Ой, да бы. поверили Я бы бы. точно Вы работайте, поверила. не отвлекайтесь. Конечно, конечно. Иди сюда. Быстро ты сдался. Они ведь шутили. Не подыграешь? Насмех поднимут. Да. Верно говорят. Клин вышибают клином. В яблочко. Клин клином. Ну как? Ароматный. Из нашего кафе? Угу. Это новый кофейный бренд. Мне понравился вкус, и я взял чуть-чуть. Тебе не кажется, что в этом кофе пуэр есть привкус чая пуэр? С чего ему там взяться? Пуэр — это ведь место. Ты знаешь это? Пуэр – это правда топоним, а многие полагают, что это название чая. Вот и думают, что в кофе пуэр присутствует вкус чая. Я что, сейчас на экзамене? Ух ты, ловко сказано. Тетя, хочу динозавра. Этого? А мне со звездами. Держи скорее. Спасибо, тетя, я самый Такие большой. забавные. А тебе какой? Держи. Со звездами. Через годик родите еще одного. Будет уход за сестричкой. Мама, посидишь со мной? А то положу всем торт и сразу сяду с тобой, ладно? Умница. Кушай пока, а? Хун-хун. Видишь, уже не хочет тебя отпускать. Да, только сблизились. И снова уезжать. Ладно, ладно, будет тебе. Лучше дай-ка мне торт. Да-да. Приятного аппетита. Которые вкуснее? Эти или эти? И те, и те. Мама! Мама! Тебя зовут. О, Здравствуйте. ты же обещал только завтра приехать. Вернулся на картошку. Друзьям надо помогать. Хорошо, только не задерживайся. Как скажешь. Увидимся. На дорогу. Ладно. Раньше вернулся. Соскучился, поди. Весь грязный. Почему не переобулся? Лень было. Сходи помойся, а я одежду подыщу. Не надо. Ноги ополосну. Мне еще возвращаться. Ладно. Ай! Вот вроде живешь в Куньмине, а все равно помогаешь на картошке. Бизнес совсем завял? Твоя мачеха занята продажей цветов. Еще и наняла помощников. Даже и не заметила, поди, что я уехал. Ясно. Все. Хватит. Точно? Да. Если что, сам долей. Ага. Твой-то бизнес как? Неплохо. Неплохо. Главное, долги не забывай возвращать. К чему это ты? Хочешь денег дать? Ну уж нет, ты сам принял решение. Говорят, строительство дома встало. Вроде как работяги даже бунтуют. Вот лодыри, лишь бы скандалить и качать права. Только дай повод. Их можно понять. Людям не платят, вот и возмущаются. Только и делаешь, что копаешься в грязи.
Подумай сам. В Пекине у тебя и деньги были, и работа приличная. А? Купил бы, может, квартирку, женился. И для детей условия лучше некуда. Универов куча. Учись не хочу. В этом плане Джи Юань тебе в помощь. Кстати, как он там? Будешь смеяться. Но нынче его совсем не узнать. Как вернулся, так весь в учебе. А, Слышал, ты невесту подыскал? от кого слышал? Да так, от местных, пока картошку копал. Говорят, она еще и пекинка. Не думал, что у тебя там девушка. Ты бы меньше подслушивал. Она просто постоялица дворика, а не моя невеста. Дворика? Это же рядом. Познакомишь нас? То есть мне ты не веришь, а чужим людям веришь? Так говорят, вы целыми днями не отходите друг от друга. Она просто помогает мне по работе, и ничего больше. Посмотрите. Ты запудрил ей мозги, и она променяла столицу на копание в грязи? Нашла бы себе в Пекине мужика с квартирой. И для детей условия. Лучше некуда. Учись не хочу. Универов куча. Только вот вузы там не резиновые. Эй, погоди! Тебе мачеха гостинцы передала. Они там, в багажнике. Принеси-ка. Ага. Запудрил мозги. Мама, скоро там еда? Скоро. Снова целая куча. Несу. Кушать подано. Еда сегодня скромная, из подручных ингредиентов. Надеюсь, не побрезгуете. Ну, неплохо? Ну что ты, пахнет волшебно. Угощайся. Да-да. Вкусно. И не говори. Правда? Сяочу не умеет невкусно готовить. А вот скажи, кто готовит вкуснее, я или Джияо? Не могу выбрать. Недавно мне в голову пришло, что готовка отражает характер. Взять вот Джияо. Он любит выдумывать. Использует неожиданные сочетания. Но выходит всегда вкусно. Сяочу не любит сложностей. Она, если и жарит мясо, то уж никак не может обойтись без перца. По настроению добавляет папайю. Как, например, в это блюдо. Дамай у нас постоянная. Готовит только лапшу. Холодную, вареную, жареную. Нана, тебе удаются десерты. Они получаются и вкусными, и красивыми. Зато все остальное не в твоем вкусе. Очень точный анализ. Ну-ка, а про себя что скажешь? Я ничего толком не умею. Только мариновать яйца и редьку. Делать соевый соус и соевую пасту. Если бы не бабушка, и того бы не умела. Да уж, ну и списочек у тебя. Это же не блюдо, а одни ингредиенты. А фирменное блюдо у тебя есть? Есть. Суго. Суго? Суго? Как его готовят? В каждой семье по-разному. У нас, например, так. Берут горшочек, на дно кладут свиную рульку, сверху морскую и обычную капусту. Слегка обжаривают в масле, добавляют туда воду, разные приправы и тушат. Джияо! Да, О, это все твой папа привез? забери немного себе.
А сам он где? В доме. Болтает с бабушкой. Зайди. Сяочунь, А, дядя, вот ты где! иди сюда. 100 лет тебя не видела. Ну, а то, заходи. Привет. Здравствуй. Как много цветов. Какие из них мне? Кроме этих хризантем, выбирай любые, какие тебе нравятся. И Дамай с Наной захвати. Смотрю, твой папа прямо оптовую партию привез. Ароматные. Покупаешь себе цветы? У меня обычно нет времени. То ли дело Хунми. У нее всегда стоят цветы. Что делаешь на годовщину деда? Да так, приберусь на могиле, оставлю цветы, фрукты, благовония. Как же летит время. Уже 4 года. Время летит, это точно. Бабуле нет 3 года. От чего она умерла? На здоровье не жаловалась. Но вот однажды лед у калитки припорошило снегом. Бабушка поскользнулась. Получила перелом. Неделю лежала в больнице. Потом вдруг тромб. Случайность. А твой дед? Рак. Вы с ним были близки? В детстве ни папу, ни маму я почти не видел. Только бабушку с дедом. Когда вернулся, я стал часто вспоминать детство, чему только дед меня не учил. Я даже могу держаться в седле. Спасибо ему. Стойте! Не трону я вас! Не трону! Идите сюда! Я вас не трону! Бежим Идите сюда! Бежим скорее! Жияо! Бежим, братишка, я тебя не брошу! Куда вы несетесь? Деда! Скорее! Дедушка, на помощь! На помощь! Бабушка сейчас Что? прибьет Жияо! Трое опять что-то натворили, а? В чем дело? А знаешь, что Дитсун говорит? Твой Джияо бросил им в чан с рисом петарды. А? Чего первый начал, деда? Он сказал, что родители Джияо уехали, чтобы родить новых детей, а его бросили. Глупости. Научить бы его манерам. Правда, вы тоже поступили неправильно. Какие петарды? Не мешай, он у меня получит. Будет знать, как Нет, портить нет, рис. нет, не горячись. Стой. Да подожди ты. Тише, тише ты. Ну. Хочешь меня поколоти? Давай. Из-за тебя он совсем от рук отбился. Так, 2 килограмма. Это 2 юаня. 2. Сейчас. Заходите еще раз. Ладно, повезло вам. Смышленый. Да какой там смышленый? Шило в одном месте. До свидания. Ага, Спасибо. До свидания. Рыбы осталось мало. Заберем? Будет нам дома уха. Да. Эй, Баодзи, хочешь? На. Спасибо, я мигом. Смотри под ноги. Деда, держи один. Не хочу. Ешь сам, а? Деда, когда я буду зарабатывать, куплю тебе баудзы. Ладно. Главное, хорошо учись, и будет у тебя много денег. Тогда мне больше не придется рыбачить. Буду сидеть и ждать твоих баоцзей. Хорошо, и бабулю куплю, и тетю Файлань. Да? А маме с папой? Не купишь? Им не куплю.
Это еще почему? Потому что они ко мне не приезжают. Может, я правда им не нужен? Глупенький. Конечно, нужен. Они ведь ради тебя уехали на заработки. Знаешь, как им тяжело. А когда они вернутся? На празднике. Неужели скучаешь? Ня, А не врешь? не скучаю я. Не скучаю, не скучаю, не скучаю, не скучаю. Сиди тихо. Домой! Домой! Счастливое это время, детство. Я уехал на учебу, и каждый раз, когда звонил, мне говорили: у нас все хорошо, ты учись. Я отучился, нашел хорошую работу. Дед страшно гордился, говорил всем: видали нашего Джияо? Бабуля хвастаться не любила. Потом дед заболел. Первое время мне не говорили о диагнозе, чтобы не отвлекать меня. Он ездил в Куньмин на операцию и химию. Так прошел год. Я был так занят на работе, что ничего не заподозрил. Когда папа наконец сказал мне, дед был уже при смерти. Даже говорить не мог. Мне очень жаль. Да. Мне было очень трудно это принять. Узнай я раньше, мог бы подольше побыть рядом. И вот с тех пор, все эти годы, я не могу. Как это? Отпустить. Да. Отпустить. Я прекрасно тебя понимаю. Когда бабушка умерла, я тоже не могла смириться. Днем было немного проще. Работа, думать некогда. Но по вечерам я не спала, ворочалась, думала о всяком. В основном жалела, что слишком редко ее проведывала. Да и звонить могла бы чаще. Как справилась? Тогда моя лучшая подруга приезжала, как по зову, побыть со мной. Она держала меня за руку, и я засыпала. Поддержка помогла? Угу. Тогда было очень тяжело. Но время лечит. А если рана так и не затянется? Не может быть. Что бы ни случилось в жизни, все проходит. Даже то, что не отпустил. Да, умом мы все это понимаем, но... Все равно не можем отпустить. Что за сорт? Ароматные. Личи. Личи? Запах не похож. Пуэр — это и кофе, но в нем нет привкуса чая. А в розах личи запах личи есть. Обоняние у тебя так себе.
Дома у нас все хорошо. Не беспокойся. Ты только там замолви словечко за наших младшеньких, чтоб уж у них все сложилось. Джи Юань собрался было бросить учебу. Приехал домой. Тебе ли не знать, какой у него характер? Знаешь ведь, пришлось Джияо похлопотать за него. Мама, пускай отдыхает. Что ты жужжишь над ухом? Разве так можно? А что ж ему теперь, лежать без дела? За что тогда столько благовоний? Эй, ты все? Ага. Ну, на маминой могиле и трава. Выше меня. Это от того, что мы хорошо живем. Возьми-ка это все и отнеси маме на могилу. Ага. Стой, я сам отнесу. А ты лучше очисти от сорняков могилу дяди. Ай, моя поясница снова стреляет. Уборка картошки дает о себе знать. Пустяки. Давай мне. Что ж такое, почему не зажигается? Бабуль, давай. Все работает. Вот видишь, это дед твой козни строит. Тебя увидел, я не нужна. Тебе просто несподручно. Чего это вдруг? Давай, поклонись. А ты, чтоб хорошенько оберегал Джияо. И пусть у него сбудется все, что он задумал. Пусть у него появится девушка, и он больше не будет одиноким, да? Деда, надеюсь на тебя. Заранее спасибо. Ой, у папки твоего нет зажигалки. На, вот отнеси ему. Сейчас. У тебя есть зажигалка? Джияо, сядь, посиди со мной. На что смотришь? На жилье. Место рядом с твоей мамой для меня. Если ты будешь рядом с мамой, то как же твоя жена? Она хочет, чтобы ее похоронили рядом с предками. Вам с ней будет сложно увидеться. Не выдумывай. После смерти уже не важно. За суевериями это тебе к бабушке. В прошлый раз она не могла зажечь свечи и решила, что это дед злится. Мол, она слишком редко его навещает. Сегодня тоже не могла. «20 лет. Я проснулся сегодня в боковой комнате, посмотрел в окно и задумался. Помнится, когда мы с мамой возвращались из Куньмина домой, ночевали там же. Жили мы тогда бедно. Ели то, что вырастили сами, да еще
дедову рыбу. Мама твоя соображала лучше, чем я. Правда. Да. Серьезно. Я всегда прислушивался к ее мнению. Помню ее слова. Сына надо выучить как следует. Без денег сейчас никуда, а нужно зарабатывать. Она все разузнала, и мы поехали в Куньмин. В те времена с транспортом было очень плохо. Досюда мы ходили по 3 часа пешком от Сягуаня. Работали много, тебя не видали. Все торопились обратно. Только чуть подружимся, снова уезжать. Мама каждый раз плакала всю дорогу. Потом она заболела, слегла и не могла даже говорить. Я спросил: «Ты жалеешь о чем-нибудь?» Качнула головой. Значит, не жалею. 云朵的倒影，月色的却已漫天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。 Ну, хватит. Не будем об этом. Думаю, бабуля уже наговорилась. Пойдем к ней. 云朵的倒影，月色的却已漫天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星。风吹起的时候，万里无云，去有风的地方遇见你。 Нет? Прополощи рот. Помимо чая в чистом виде, мы разработали ряд разнообразных продуктов, чтобы угодить всем. Само собой, при производстве мы придерживаемся строжайших стандартов качества. Органическое сырье на все 100. Купаж. Гвоздь программы. Черный чай? Дяньхун. Очень насыщенный вкус. На сливках? Лишь цельное молоко. Само собой, для тех, у кого аллергия на лактозу, мы предлагаем соевое. Можно добавить в чай чиа или тапиоку. Но тапиоку обязательно из коньяку. Никакого сахара или крахмала. Можно не переживать, фигура не пострадает. Еще он слегка ослабит. Тапиока из коньяку? Это как? Ой, благодарю за вопрос. Берешь. В общем, если хочешь, расскажу в другой раз. Ага. Есть одна просьба. Нужен отзыв на мои чаи. Будь добра, напиши о своих ощущениях буквально на пару строк. Будет достаточно 5. Много не нужно. Девушка, можно вас? Да, иду.
Прости, надо бежать. Нана, ты ведь... Плохо. Что именно? Пресно и скучно. Понял. Есть кое-что твое. И воду. Эй, ты что? Горько. Пить невозможно. Ну, такой уж вкус. Потерпи, будет сладкое послевкусие. В этом и есть вся суть. Ай. Ну вот проплащи рот. Если бы ты немного подождала, то тогда... Горько. Ну ладно, а второй тебе как? Они оба не сладкие. Сладкого у тебя совсем нет? Сладкого? Есть. Особенный купаж. Специально для тебя. Сладковый. Мой фирменный рецепт. Сейчас. На, держи. Вот. Так, я сейчас. Эй, Сяоцинь, пей, пока горячий. Невкусно же будет. Вот, накладывай сюда. В кружку? Ну да. Ладно. Еще давай. Столько хватит? Да что ты Да как что? украл? Оставь меня! Ты хоть знаешь, сколько оно стоит? Давай еще чая. Нет, не надо. Вот это точно будет хит. Ставлю 10 баллов. Что же, чай? Чаю 2, не больше. 2. Что ж, начнем. Это... Как вкусно! Очень вкусно! Молоко подчеркивает вкус черного чая, а весь напиток дает обволакивающее ощущение. Вот. Это порошок из чайных листьев и стеблей. Стоит дешево, но отличается насыщенным вкусом. Теперь зеленый. Сперва... Похож на жасминовый. В основе как раз жасмин. Это же просто потрясающе! В жизни не пробовала такого вкусного чая. Ну да, захвалила. Классная штука. А хочешь соевого молока? У многих людей аллергия на лактозу. Вот и делаем на соевом. Супер, я готова. Ты самый благодарный клиент. Но сперва... Супер. Гениально. Мне бы и в голову не пришло смешивать соевое молоко и пуэр. Молодой. Молодой. Еще лучше. Убойное сочетание, да. А это что? Это... Хорошо освежает. Что за купаж? Это... вода, чтоб полоскать рот. О, вода хорошая штука. Без нее не заварить чая. Попил чай, попил воды, можно снова попить чай. Кстати, а чай в чистом виде будет? Ты хочешь еще и чай в чистом виде? Ага. Ладно. Сейчас.
Не обожгись. Какой вкусный чай. А этот можно? Это, знаешь ли, тот же самый. Тот же самый? Ну да. Слушай, помню, у тебя карточки были для отзывов. Точно, карточки. Да, пожалуйста. Вот, на, и ручка. Аромат. Только давай объективно. Я объективно. Мне все понравилось. Очень. Если есть какие-то пожелания, напиши их тоже. 500 знаков. Нормально? 500. Вполне. Отлично. Ну как? Неплохо. Что именно? Не знаю, все. Ты ведь литературный работник. Разве ты не должна описывать чувства поподробнее? Могу написать, но говорить красиво я не умею. Придумала. Напишу отзыв и пришлю в мессенджер. Номер мой есть. А у тебя мессенджер? А то Да ну, на этой штуке? не совсем. Прошлый век. Здесь есть. Давайте. Сканируйте. Вот. Тетушка Агуй, вы там закончили? 听落雨掉进寂静的森林，看夕阳之下远山的风景，无言的水滴，悄悄的阴雨潜入了眼睛，世界像一座安静的岛屿。 升起，悄然无声息。等海鸟轻轻声唤起涟漪。等一缕阳光透过这湖面照进我心里。等有风的时候把帆扬起。 云朵的倒影，月色的缺影，漫天的繁星，迷失的脚步也慢慢被抚平。四季的光阴，我看见划破长夜的流星，风吹起的时候，万里无云。 独白升起，悄然